Вас я не снимаю, no, я снимаю только себя. Mm -hmm. Я вам говорю, mm -hmm. ну я все, я, я, все равно, я все равно, я предупреждаю. Я вам говорю, если вы меня остановили принципиально, тогда я поехал дальше, правильно? Можете принципом оставлять кого-то другого. Если на основе какого-то закона, ну 35 пункт 35, я, а в не решение про заборонный... Тут нет обмеження руху. Вы знаете, что такое обмежение руху? Я вам. Откройте сайт национальной полиции. У вас там 35 пункт 7. Вот на таком листе расписано, что такое обмежене руху. Я говорю, если там упало дерево, я не могу проехать, вы временно обмежили рук, остановили меня, чтобы там убрали дерево. Если там обвалилась дорога, вы остановились, как туда нельзя ехать. Там обвалилась дорога. А видите же, прямо поехал? Значит, там не обвалилась дорога. Значит, там не упало дерево, не упали провода, куда нельзя проехать. Ну, просто, ребят, вы сейчас принципиально решили меня остановить, мне это не нравится. Я тороплюсь на работу, вот 10-10, мне 10 лично надо быть на работе. Просто из-за вас я опаздываю на работу. Я давайте. Я... Да? Я так это вы меня задержали. задержали, я сейчас остановился я просто понять, так. Это, Нет, так, я, я покажу вам документы. Вы, был, Евген? Евгений, да, меня зовут. Возможно, Евгений, возможно, это машина моего брата, но это не важно. Я же говорю, давайте я поеду дальше. Вам хорошего дня. Все, правильно? Всего хорошего дня.